Акко, столица Галилеи, это сокровище Средиземноморья. Акко – единственный в мире полностью сохранившийся город крестоносцев. Пройдя через волшебный сад, вы попадаете в мир чудес старого города. История повествует о многих державах, пытавшихся захватить Акко. В 1104 году король-крестоносец Балдуин I сумел захватить Акко, воспользовавшись помощью огромной итальянской торговой флотилии. Тысячи рыцарей первого крестового похода подошли к городу, и после непродолжительной осады Акко пал. В Акко начался период процветания. Был построен порт, больница-крепость с огромными залами, служившими рыцарским орденам, командным пунктом, церковью и больницей. Акко стал одним из торговых центров Средиземного моря. Стоит лишь закрыть глаза, и вы услышите в этих удивительных залах глухое эхо шагов рыцарей-крестоносцев. Жители Акко выкопали под городом удивительный лабиринт туннелей. Эти туннели служили канализационной системой, а во время войны их можно было использовать в качестве убежищ. Первый туннель – туннель тамплиеров. Его длина около 350 метров. Ричард Львиное Сердце, прибывший в Акко во главе войск Третьего крестового похода, превратил город в столицу империи крестоносцев в Эрец-Исраэль. В эпоху крестоносцев в городе проживало около 40 тысяч жителей. Здесь было 60 церквей. Этот роскошный большой город сохранился во всей своей красе под нынешним Акко. Эти сокровища становятся все более доступными для посетителей, и открытия просто потрясают. Акко сохранился потому, что захватчики-мамлюки оставили город в XIII веке, и с тех пор город стало заметать песком. Так продолжалось до тех пор, пока песчаная масса не поглотила город полностью. Лишь в XVIII веке, когда бедуинский правитель Дахр-эль-Омер решил сделать город своим пристанищем, вокруг города были построены стены и возобновилось строительство. Наследник Дахра-эль-Омера Ахмад эль-Джазар построил красивейшую мечеть, одну из 3 важнейших мечетей в Израиле. Кроме того, он возвел вторую стену. В подвальном этаже мечети есть древнее подземное водохранилище. Здесь была построена одна из самых роскошных на Ближнем Востоке турецких бань. Рядом с портом был сооружен постоялый двор. На первом этаже находились кладовые, на втором – номера для торговцев. Именно воины Эль-Джазара отразили атаку войск Наполеона, осадивших город в 1799 году. В этот период были построены стены и оборонительные сооружения, большая часть которых сохранилась до наших дней. Морские ворота были одними из 2 центральных ворот города. Турецкая крепость Метилат-Амура во все времена служила тюрьмой. Так было и во время британского мандата вплоть до 1948 года. В конце XIX века в этой тюрьме отбывал заключение Бахай-Олла, основатель секты Бахаев. Почитатели построили в память о нем дворец, окруженный чудесным садом. Он находился на расстоянии 1 километра к северу от Акко. Город Акко всегда был процветающим. Жизнь буквально кипела здесь. И сегодня рыночные торговцы Акко продолжают вести здесь свою торговлю, как делали это сотни лет подряд их отцы, деды и прадеды.
Умопомрачительное обилие приправ и пряностей, ароматы всех оттенков, ткани и сувениры. В одном из переулков можно заглянуть в старинную синагогу, построенную 200 лет назад, или другую синагогу, Ора-Тора, которая является копией синагоги, стоящей в Тунисе в городе Джарка. Акко ежегодно принимает у себя театральный фестиваль. Гости фестиваля заполняют улицы Акко. Рыцарские залы и сегодня используются для проведения различных форумов и мероприятий, подобно тем, которые проходили здесь около 1000 лет назад. Нега и комфорт царят здесь в многочисленных рыбных ресторанах, залитых солнцем и овиваемых бризом. Чтобы открыть для себя настоящую красоту Акко, надо побродить по его окутанным тайной переулкам, посетить художественные галереи. В Акко можно найти роскошные отели, а пляж словно магнитом притягивает к себе любителей морских купаний и заядлых рыбаков. Каждый, кто приезжает в Акко, находит для себя много интересного и привлекательного. Находит именно то, ради чего он стремился в этот замечательный город. Акко, жемчужина израильского побережья, находится менее чем в 40 минутах езды от Нацерета, Твери, Ехиама и Рош-ан-Икра. Тысячелетия возрождаются в Акко к новой жизни, и вы можете стать свидетелем этого возрождения. Поездка в Акко – незабываемое впечатление на всю жизнь.